В городе Херсоне на базе Таврийского христианского института состоялась первая всеукраинская конференция молодых христиан-юристов. Лейтмотивом события был лозунг молодых юристов «Христианские ценности в современной юридической практике». Организаторами конференции выступили Союз молодых христиан Украины, Миссия духовного возрождения и Таврийский христианский институт в городе Херсоне. Мы собираем медиков, юристов, журналистов, педагогов, экономистов, и вместе говорим о том, что мы можем сделать как молодежь, как те, которые имеют хорошее образование, возможности, силу, потенциал для того, чтобы нести христианские ценности в наше общество. И этому посвящена юридическая конференция. Около 80 делегатов из большинства областей Украины приехали на Херсонщину для участия в конференции. Среди спикеров украинские международные эксперты, юристы, журналисты, правозащитники. Приблизительно четверть участников конференции ⁇ студенты юридических факультетов, каждый второй ⁇ практикующий юрист, правозащитник, адвокат. Много среди делегатов было и опытных работников внутренних органов, и преподавателей вузов и соответствующих дисциплин. Сегодня в нашем мире есть очень много проблем, которые связаны с решением определенных законодательных вопросов. И в этом мире живут и юристы-христиане. Как оказалось, судя по нашей конференции, их довольно-таки много. И эти юристы-христиане каждый день сталкиваются с серьезной проблемой, с дилеммой, как поступать. Поступать так, как все в миру, так легче. Или поступать так, как учит этому Библия. Одним из больших преимуществ конференции было ее практически часть. Тематические семинары рассматривали развитие государственно церковных отношений в Украине, опыт организации юридического бизнеса на христианских началах. Молодые юристы и старшие коллеги обсуждали взаимодействие юристов и СМИ в освещении проблемных вопросов, проблему коррупции в Украине и христианский подход к ее решению. Лекция прошла, я думаю, очень теплой такой обстановке, было много вопросов, ответов, очень интересно. Вот. Я думаю, что вот такие беседы нужно проводить и в дальнейшем. Юристы, грамотные, подкованные законодательно люди в церквях могут в большей степени послужить церкви именно своим даром. И поэтому важно им показать э, именно те возможности, те контакты, которые они, как юристы, как христиане, могут иметь с журналистами. Здесь надо большое ободрение, большое вдохновение и семинар последний, вот меня больше всего впечатлил, идти ли на компромиссы или нет. Все-таки Божьи принципы должны быть главными, должны быть самыми важными принципами в моей жизни. В торжественном завершении первой конференции христиан-юристов принял участие народный депутат Украины, глава Союза молодых христиан Украины Павел Унгурян, который пожелал молодым коллегам активно внедрить в жизнь и профессиональную деятельность христианские ценности и вдохновил их на профессиональное развитие и дальнейший духовный рост. Ведь именно в этом, по мнению организаторов конференции, гарантия здорового общества и развития украинской нации. Я хотел бы поздравить всех участников этой очень интересной первой конференции молодых христиан-юристов, которая состоялась здесь в Херсоне на берегу Великой реки Днепр, и очень рад видеть здесь множество молодых профессионалов. Мне кажется, что это настоящая элита страны, потому что настоящей элитой государства может быть только сообщества людей, которые имеют высокие моральные, духовные и профессиональные ценности и стандарты. Специально для телеканала СНЛ Елена Кулыгина, Игорь Галинкевич, Херсон, Украина.